Kia чи Сиат? Kia. Kia чи Тойота? Тойота. Тойота чи Hyundai? Тойота, останется однозначно. Тойота чи Opel? Не, ну Тойота, Opel не. Toyota чи Audi? Audi. Audi чи BMW? Блин, ну конечно раздевы уже серьезные, но вот я просто сопоставляю Блин, ну если вот честно сказать, трошки повы, повы... повы... Вот, если более так за счет выхлопной системы, да и раз, да я наверное BMW. вот, вот BMW. чтобы распокуситься выхлопная система. БМВ или Мерседес? Тут сейчас покуса, допустим выхлоп хороший БМВ и Mercedes, но все-таки по комфорту Мерседес. Мерседес чи Порш? Блин от Порш. Ну, более такие вот наверное, ну, да возьмем Porsche все-таки. Porsche, Lamborghini? Не, ну, Lamborghini, потому что это уровень, я считаю, ну, не каждый себе может позволить. Ну, я считаю, уровень. Но все-таки я бы оставил бы Mercedes, Porsche и BMW и выезжал на Lamborghini. Lamborghini или Ferrari? Блин, честно сказать, не могу тут сказать, ну более... Да не, наверное, Lamborghini можно оставить, Ferrari... Думаю. Lamborghini или Bentley? Ну я думаю, наверное, все-таки ну, наверное, Ламборгині оставим. Ламборгині чи лада каліна? <laughs> сідан. Если лада сідан, тогда я баклажан. <laughs>